Друзья, всем привет! На связи Нёк Иван. Сегодня у нас 23 июля 2025 года. Вот, обратите внимание, 16:15 на часах. И в этом видео я хочу рассказать, как прошел день 10 июля 2025 года. 13 дней назад, ребят, почти 2 недели назад. Начну я с того, что я сейчас подводил итоги дня. Для меня внутренне очень важно не сдаваться и продолжать это делать до того момента, пока я не верну весь долг, чтобы у меня сохранилась эта история. И вы знаете, у меня была тяжелая очень болезнь. Я больше недели болел, лежал дома. Она сопровождалась очень серьезной депрессией. Я никуда не выходил, спал, лечился, смотрел видосики, опять спал. Это, знаете, у меня как будто бы вот такое ощущение, будто бы просто вычеркнули из одного дня. Точнее, одну неделю просто жизни вычеркнули. Вот. Но решил записать для каждого дня все, что смогу вспомнить по фотографиям, да. Параллельно я, конечно, буду выполнять заказы, нажимать на паузу в те моменты, когда, вот, допустим, вот мне сейчас 4 минуты ехать. Нажимать на паузу в те моменты, когда это возможно. На светофорах смотреть там фотографии. Возможно, даже на ютубе смотреть, какие я ролики, обзоры смотрел в этот день. В основном я запомнил, там были ролики либо что-то из ужастиков, либо что-то из обзора Bad там на российские комедии. Я вот просто, знаете, такой пласт, сколько я этого все пересмотрел. Сейчас я начну с картинок. Наверное, покажу вам, каким образом я понял, что с 10 по 15 числа у меня ничего не было. В творческой мастерской я когда пишу итоги, да, вот я обычно делаю видео, загружаю 16.07 у меня итоги, да, и год назад 16.07.2024. И вот здесь, когда я делаю 10, последнее я сделал 9, да, видите, за 10 число он ничего не показывает. Блин, он еще загружается долго. Не знаю, как быстро он загрузится. Короче, здесь за 10 числа он ничего не показал. Пусть пока на загрузке будет. Вот, и здесь последние итоги, которые я подвел за 9 июля. Так, вот здесь видно хорошо, что я проводил чайную церемонию и куда-то ездил. Попробую вспомнить, куда я ездил, зачем. Чуть попозже. Наверное, все-таки на паузу нажму, потому что пока движение машины сложновато это сделать. Плюс на ютубе там подготовлю, чтобы действительно показало то, что было. Вот. Так, ну что, ребят, вот сейчас завершил заказ. Там тетенька в белом уходит. Что мы с вами делаем? Мы делаем скриншот. Мы делаем, как все прошло. Я обычно всем пятерки ставлю, очень редко однерки. Вот. И сейчас включаем режим по пути домой, чтобы успеть с детьми из садика. На 6 часов их надо забрать. Вот, и я, в принципе, уже посмотрел информацию. Ну, там, по сути дела, один выезд. Сейчас домой включу режим. 29 минут мне ехать, 30 минут. Не знаю, дадут мне заказ по пути или нет. Я просто хочу вам показать, как я выкладываю эти заказы. Вот видите, здесь принятые, стоимость. Да елки зеленые. Вот, соответственно, каждый час я фиксирую, сколько заказов, сколько отмен, сколько заработал. Но это помогает отслеживать. Вот видите, заказ по пути домой. Через 3 минуты. Ну, видимо, запись у меня будет такая прерывистая, потому что за 3 минуты не успею рассказать, хотя попробую. Ну, во-первых, я сейчас заходил на YouTube. Вот. И на ютубе постоянно сбрасывает 10 число. Вот. Все, что смотрел, вот постоянно вот так вот крутить надо, да. То есть, какие ролики смотрел. 16 июля, 15 июля. Вот. Я, в принципе, их отскриншотил для того, чтобы понимать, потому что большее количество времени у меня заняло именно просмотр этих видео. 10 июля, вот смотрите. 10 июля я смотрел, ну там короткие шорты я не буду, типа вот Silent Hill, Страна призраков, Sinister, потом она, по-моему, это обзор или на фильм, потом Крым, вот Bad Comedian,
российского там обзор футбола, там, это, по-моему, как раз таки был финал. Что там еще? Ну вот, выложил свою торговую сессию, про чай немножко посмотрел, вот, в принципе, так. Теперь что-то стало тупить творческая мастерская. Здесь обычно делаю контент. Блин, неудобно, конечно. Сзади машины, спереди машины припаркованы. Сейчас уже пассажиры приезжают. Ладно, нажму на паузу. Это запишу сейчас. Так, ребят, вот очередной заказ выполнили. Показываю вам, как я делаю скриншот. Пишу готово. Все прошло великолепно, все звезды. Вот, и видно, что у нас 10 заказов сегодня сделано. 3000 рублей мы заработали. Аренда машины 3200. Сейчас я вам покажу, насколько по времени это делается. Вообще до садика мне еще целый час. И я подумал, что как раз сейчас. Блин. Как раз. Да я понял. Как раз 6 видеороликов успею сделать. Мысли пришли назвать их «Потерянные дни». Их было 6 штук. Ну, примерно где-то так. И знаете, я вот сравниваю этот год с прошлым годом. У меня такое ощущение, что как будто бы потерянный год, можно сказать, да? У нас был. Так, блин, а что такое в этих дворах? Вот почему я ненавижу дворы? Потому что здесь полчаса только разъезжаешься. Все. Плюс ямы вот эти вот. Плюс вот эти вот лужи. 1000 машин. Сейчас я выйду на нормальную улицу. Ну, смотрите. Вот они, мамулечки. Центр города. Виколо. Улица под названием Виколо. Тут тоже вот сейчас налево повернуть без светофора. Здесь машины, поток проходит. Там машины, поток проходит. Короче, жесть творится. Так. Я просто не хочу останавливаться, хочу доехать и уже там все остальное делать. Показываю, как я выкладываю статистику в телеграм-канал. Видно, что у нас этот заказ 3 за час. Раз, два, три. Мы копируем статистику, вставляем ее. Видим, что начали работать с 10 часов. 5 часов на линии провели. Закончили в 17. Сколько заказов было? 3. Всего 7 плюс 3 10. Дальше отмен 0 было в час. Всего 1. Перерывы. Так, ну и комментарий нет. То есть получается за 5 часов работы в такси 3000. Это еще только, это еще не вся аренда. 3200 аренда стоит, плюс 1000 еще бензин. Еще где-то часа 2 надо работать на бензин, ну и остальные такие мелкие расходы. То есть 7 часов это минимум аренда, бензин. Остальные 3 часа, ну в среднем ставка где-то 600 рублей в час, это работаешь уже на себя. С учетом того, что я 1300 каждый день перевожу жене, 1000 инвесторам откладываю, это минимум 10-12 часов надо работать. Поэтому, чтобы вы понимали. Так, ладно, теперь давайте перейдем к творческой мастерской. Надеюсь, она восстановилась. Пишем итоги 15.07. Видим, да? Ничего нету. Вот 16 уже есть. 16 я уже записывал. Это я как раз за машиной, по-моему, пошел. И 17 записывал. Вот 17 итоги, забег 17. Это как раз
забег был на Спас, на Храм на Крови. Вот, теперь по фотографиям. Вот эта фотография, ну, во-первых, чайную церемонию провел, у нас челлендж стартовал с психологом вот с такого первого чая. И ездил за ноутбуком, выкупал ноутбук, я получил бонус. Я сдавал ноутбук в залог для того, чтобы получить деньги, чтобы сдать, ну, коту тут недорогой вискас купил. Вот, чтобы сдать экзамены по йоге, и поэтому благополучно сходил, я просто кашлял, и мне плохо реально было добирался тоже на автобусе, но в целом все прошло благополучно. Вот, в принципе, так вот прошел день, за лечением дома, за просмотром всякой бурды. Назовем это потерянный день номер 1, у меня их потерянных дней будет всего 6. И каждый сейчас буду просматривать, отдельно записывать, чтобы итоги дня не прервались, и чтобы идея у нас продолжилась. Вот, пишите ваши мысли, комментарии, пожелания, что по этому поводу думаете. Спасибо за ваши лайки. И всем хорошего дня. Помните, я комментарии все читаю, но лучше отвечаю.